Ну что, очередное продолжение постройки новой собаки. Так, ну что, значит, я поставил двигатель Лансин 8,5 сил. Здесь не видно, конечно. Ладно, значит, поставил вариатор. Встает вообще без всяких проблем, без переделок. На штатные места. Прокатился немного. Чувствуется, конечно, мощь. Вот эта вот тяга, подрыв. Но разогнаться, к сожалению, негде. Снег весь растаял. Дождем уничтожило снег. Одни торосы, буераки. Разогнаться было негде. Подождем, когда нормально насыпет снега. И сделаем хороший тест. Так, еще по мотору Башан 7 сил. Значит, я на него устанавливал катушку. Здесь изначально не было. Так вот, хочу один нюансик рассказать. Если вы будете устанавливать катушку вот такого типа, то имейте в виду, что здесь я подпиливал вот эти вот установочные приливы, что ли, с одной стороны и с другой стороны, так как они мешают самой катушке, установке самой катушки. Вот здесь видно, торчит бобик срезанный. И вот этот тоже немножко доработал. Иначе он упирался прямо в обмотки. Ну и сами понимаете, что ничего хорошего с этого не вышло бы. Повредить обмотки нехорошо. В общем, вот так. Мотор снял, разобрал. Этот мотор пойдет на другой буксировщик. Там освещение не нужно, поэтому я его снимаю. В общем, как-то так. До новых встреч. Будет тест в одиночку с замером скорости. И будет еще один тест точно такой же мотособаки Оптимы с мотором Башан. Посмотрим, какая будет разница по скорости, по старту. Ну, в общем, все увидите. Всем пока.